Здравствуйте, с вами снова Чан Пэк, и это моя вторая часть игры в Майнкрафт. И сегодня в этой части мы будем снайперить. В общем, мы будем стрелять в куриц и в овец. Сегодня мы будем снайперить и охотиться. Убираем мой сервер. Так, у нас сейчас ночь, но мы будем стрелять относительно из лука, ну и может быть иногда из снежков. Так, сначала мы пострелим курочек, ненавижу, курица не очень громко, ага. минус одна, двоих, вот так вот рыболки. Тупые курицы без меня. Они такие тупые. Ужас, они куда что-то мешают спать. Вот. Так мы разделались с курочками. И сейчас мы будем разделываться э, с овцами. Для начала мы их будем устреливать не очень дальнего расстояния. А потом можно будет... А... а, тупой баран, он убежал. Блин, я в нее попасть не могу. А, вот, все замочил. Вот, и вторая. А, сейчас его взбесим. Давай, убеги, баран, беги. Ты тоже беги. Латукор барана. Вот баран вообще, ну он и есть баран. Не зря его прозвали бараном. Он баран. О, вот, вот. курица. Зря он сюда прибежал, что я его замочу. Э, так, вот мы помочили куриц, а сейчас мы проведем эксперимент Так. Здесь вот яма есть. Вот яма. Сюда мы посадим двух куриц. Получается. Вот. Так, взлетаем. Садимся на мой прекрасный волкончик. Стреляем в эту яму. что я себе прыгаю, курочек нет, подохли. Вот, как вы уже знаете, с прошлой моей части игры в Майнкрафт, я очень люблю делать так. О, вот, да, мне нравится это делать. Тупые курочки сгорели. Ну вот в принципе и все. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал Чампак. Играйте в Майнкрафт. До свидания.